Здравствуйте, меня зовут Андрей Храпов. Живу я в городе Липецке, профессия моя металлург. Однажды мои знакомые выиграли на аукционе, не имея никакого опыта, автомобиля для последующей перепродажи. Я тоже загорелся желанием попробовать себя в этой роли. Не имея никакого опыта, перерыв кучу информации в интернете, я остановил свой выбор на команде настоящих профессионалов, знающих свое дело и идущих вперед. Национальная ассоциация аукционных брокеров в лице Павла и Давида Рязаева. Поступив на курсы, было много непонятной информации. Первые 3 модуля были очень тяжелыми для меня. Потом в последующем все устаканилось, и с каждым разом все становилось легче. Особую благодарность хочется выразить моим кураторам, которые всегда приходили на помощь, направляли на правильное направление. Это Игорь Плотников, Екатерина Виноградова, Сергей Прокопенко. После 8-го модуля я закрыл свои пробные торги на публичном предложении и на открытом аукционе. В преддвериях Нового года хочется пожелать Национальной ассоциации аукционных брокеров только самого лучшего. Удачи, чтобы все торги, на которых участвовали, были выиграны, чтобы машина шла вперед. Спасибо вам большое.